Ну а сейчас мы уже приветствовали на сцене выпускницу 2010 года Ольгу Кузнецову. Она исполняла песню на собственные стихи. Песню про Петербург. Но и сейчас она еще раз докажет известную всем истину, что талантливый человек талантлив во всем. Встречайте аплодисментами. Лауреат фестиваля патриотической песни «Россия молодая». Лауреат международного фестиваля искусств «Мира». Народная артистка военмеха Ольга Кузнецова.